Сегодня выехал на рыбалку. Буду показывать вам, как надо прикармливать рыбу правильно. Вот взял немного тут прикормки. Сейчас попробуем, что она за прикормка сразу. Вкусная, не? Хорошая. Рыбе понравится. Отличная прикормка. Хоть бы сам съел бы, наверное. Хорошая прикормка. Блин, сам всю съел. Теперь рыбе не достанется. Придется домой ехать.